Тревога, нарушитель. Черт, он здесь! Ловите его, ловите его! Идентификация противника на огне. Перезарядка оружия. Уничтожить цель. Уничтожить цель. Не такой уж невидимый, да?
Моя готовность. Здравствуй. Я ждал этой встречи. Мы уже давно изучаем твоих сородичей. Я и мои предшественники. Вы — часть фамильной истории. В вашей пирамиде спрятаны знания, которые мы должны заполучить. О вашей расе, о созданиях, на которых вы охотитесь. Рано или поздно, но мы их найдем. Но гораздо проще и быстрее будет поймать тебя, чтобы помочь нам. Взять его живьем. На операционном столе он должен быть невредимым. Камера королевы открыта. Требуется повышение мер безопасности. Кажется, что мы все еще недооцениваем тебя. Не позволяйте ему войти в лабораторию. Цель обучена. Всему персоналу следовать протоколу эвакуации. Цель опознана. Охотник. Критический отказ систем безопасности. Разрешаю огонь на поражение. Ликвидация Тревога. Несанкционированный доступ к грузовому лифту. В вентиляции зафиксировано появление ксеноморфов. В медотсеке обнаружен несанкционированный биологический объект. Предпринимаются меры по пресечению. От первых разведывательных экспедиций к сверхъестественной корпорация Вейланд Юта не всегда покоряла новые рубежи. Вейланд Ютани, мы построим новый мир.
на этой планете не напоминало о далеком доме. Но военное питание всегда смотрит в будущее. Мы создаем новые миры для всех людей. Военное питание. Мы новый мир вас. Активация протоколов безопасности. Всем спецотрядам выйти на связь с диспетчерской. Внимание! Отказ системы безопасности. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Отказ протокола восстановления системы безопасности. Охотник вот-вот уйдет. Удвоить усилия. Не дайте ему добраться до экзаровничий. Я не хочу так умирать.